Сейчас, скорее всего, меня поймут по большей части игроманы, геймеры. Как ни назови, но в любом случае люди, которые любят поиграть в компьютерные игры или в Xbox, PlayStation, что-то подобное. У меня прям жестко лагала CS-ка 2. Что я сделал? Я позвонил другу. Друг сказал, что обнови видеодрайвер и будет все клево, поэтому гоняем. Еще одно яркое событие в моей жизни. У меня в доме, в лифте, поменяли лампочки. И теперь там светло, как в операционной.